По словам директора территориального органа, на протяжении всего отчетного периода работа УФАС усилилась в связи с различными обстоятельствами, связанными, например, с колебаниями цен на те или иные продукты питания и ГСМ. За прошлый год в сфере госзакупок рассмотрели более 100 жалоб, провели 34 внеплановые документарные проверки и 2 плановых выезда. Кроме того, за отчетный период антимонопольная служба наложила штрафов на сумму более 500 тысяч рублей на должностных лиц заказчиков. Всего за прошлый год в бюджет поступило более 24 миллионов рублей. Ведомство в минувшем году также не допустило 5 нарушений закона о защите конкуренции. Всего за нарушение антимонопольного законодательства мы вынесли 5 административных дел с наложением административных штрафов на сумму свыше 5 миллионов рублей и взыскали в бюджеты, в том числе через службу судебных приставов, с учетом дел, которые были нами вынесены в предыдущем периоде, административных штрафов на сумму почти 10 миллионов рублей. Говоря о планах ведомства на 2024 год, Феликс Хаджиев подчеркнул, что помимо текущей работы по контролю и надзору за соблюдением законодательства в сфере конкуренции на товарных рынках, защиты конкуренции на рынке финансовых услуг, деятельности субъектов естественных монополий, необходимо завершить дело о нарушении антимонопольного законодательства на рынке розничной реализации ГСМ, возбужденное в конце 2023 года в отношении 5 хозяйствующих субъектов. На сегодняшний день количество их увеличилось до 9. Суть заключалась возбужденного дела в поддержании цен на горюче-смазочные материалы. Все мы помним о ситуации, которая происходила у нас в Республике Тыва в 2023 году, связанная с резким ростом и с очень долгим снижением цены на горюче-смазочные материалы. Вот именно факт очень долгого снижения цены показал нам, что между хозяйствующими субъектами возможен антиконкурентный сговор, картель, который мы сейчас и рассматриваем. Это дело большое. На сегодняшний день материалов уже более 10 томов. Сумма штрафов составит 25% от годовой выручки, если речь идет об обществе с ограниченной ответственностью или акционерных обществах. Что касается предпринимателей, то сумма штрафов будет фиксированной от 40 до 50 тысяч рублей. В завершении Феликс Хаджиев сообщил журналистам, что за минувший год Тувинским УФАС возбуждено и рассмотрено 11 дел в сфере рекламной деятельности в республике. Взыскано более 4 тысяч рублей в рамках административных штрафов. Айдана Сенденма, Буян Уюн, Маргарита Монгуш, телеканал ТУА-24.